Здорово, дружище! Сегодня мы с тобой продолжим преисполняться в мемах. Сегодня мы с тобой узнаем историю мема. На прошлой реакции на «Не буди» вы собрали рекордные 200 лайков, за что вам огромное спасибо. Ладно, сам ставлю лайкосы, вам тоже лайкос завози и приятного просмотра тебе. Погнали смотреть. Сегодня вы узнаете, откуда взялся мем со звуком, Блин, он такой угарный. точное происхождение звука неизвестно. Одно из предположений, А нахрена видео тогда, если неизвестно откуда мем? что он взят из популярного видео 2020 года, где якобы китайский охранник заснул со включенным громкоговорителем, тем самым транслируя свой храп над жилым кварталом города Чунцин. Некоторые считают, что это видео фейк. Да блин, ну что-то прям такое, знаете, как будто бы эхо, вот прям максимально ненатурально звучит. Да и тем более, зачем охраннику настолько громкий колонки, зачем ему это? 2 августа 2021 года португальская тиктокерша опубликовала видео, на котором ее бабушка и дедушка спят в постели, с подписью «Я сплю в доме своей бабушки». Почему бабушка спит, как будто она умерла? Кстати, многие в комментах под этим видео подмечали, что они сталкивались с такой же ситуацией. Обычно звук храпа раздражает меня, но звук оказался очень даже забавным. Его используют в самых странных знаете, мемах, если бы я его в 3 часа ночи бы слышал на протяжении часа, у меня бы точно жопа которые сгорела. вообще существуют. Блин, это реально как какая-то, я не знаю, там, F1 звучит или вот эта бензопила. Ладно, очень прикольный видос, но, блин, обидно то, что не показали все-таки откуда корни этого мема растут. Ладно, если понравился видос, обязательно ставь лайк, подписывайся на канал и увидимся в следующем выпуске. Пока.